Красота, изящество, самобытность. Осетинский шелковый платок издревле считался символом чистоты и женственности. Сегодня появляется все больше интерес к старинной технике золотного шитья и филейному плетению. В этнокультурном центре Арвайден любительницы национального рукоделия осваивают старинные технологии. Профессионал своего дела Зарина Даурова много лет по крупицам собирала знания и теперь делится накопленным опытом с молодыми рукодельницами. Интерес возникает не просто к рукоделию, скажем, старинному. Интерес у молодежи возникает ко всему. Очень приятно это. Возникают молодежные центры, этнокультурные, вот как Арвайден. Есть еще другие. Молодежь повернулась как-то лицом, что ли, в прошлое, к своим корням, к своим истокам. Им это интересно, они хотят знать свои корни. Это очень хорошо. В 19-20 веках шелкоплетение на Кавказе было широко развито. Сегодня осталось очень мало мастериц, владеющих старинной техникой. Для работы необходима специальная раздвоенная спица и незатейливая конструкция. В ее основе кирпич и губка. На изготовление одного шелкового платка уходит около 2 месяцев и 7000 метров нитки. Должен быть человек очень усидчивый. Просто мало того, что он должен быть усидчивый, он должен это дело любить. Ему должно это доставлять удовольствие. Цветовая гамма платков разнообразна, от самого популярного белого до коричневого. Рукодельницы сами придумывают орнамент, каждая на свой вкус. Мне очень нравится, это занимательно. И вот то, что говорили, что усидчивость нужна, мне кажется, что она у меня есть. Увидела я платки эти, в принципе, в фильме «Эхо ветра». Он мне очень понравился, и потом я пришла в IQ-клуб. Там была встреча с режиссером. И когда они все стали объяснять, откуда они брали все это, когда сказали, что это какой-то музей отдал все свои платки, они очень органично смотрелись в фильме. И я хотела бы сама на самом деле такой подарок своей бабушке сделать. Я думаю, ей будет очень приятно. В старину девушка не могла выйти на улицу с непокрытой головой. Согласно обычаям, во время поединка, если она бросала свой платок между враждующими, бой немедленно прекращался. Времена меняются. Теперь на улицах современного Владикавказа не увидишь ни одну девушку в таком платке. В основном их используют национальные танцевальные и фольклорные коллективы. Также многие невесты стали предпочитать вместо современной фаты национальные шелковые платки. Это подчеркивает самобытность свадебного наряда. Он возвращает память о временах, когда достоинство и честь были на первом месте. Ирина Дзабаева, Тома Валиева, Евгений Маркин, Осетия ТВ.